Мотор Jaguar 4.4 бензин. Вот клиент обратился с жалобой на стук в моторе, цокающий, похож на гидрокомпенсатор. При откручивании свечей зажигания для осмотра цилиндров было обнаружено, что внутренний изолятор, полностью изолятор отделился от наружной части свечи. Все обошлось, слава богу, керамика не пострадала и не осыпалась в цилиндр, иначе была бы беда. Сейчас поменяем свечи зажигания. Перед заменой осмотрим цилиндры на повреждения, на задиры. Если все хорошо, ставим свечи, запускаем мотор и слушаем. Ну, судя по всему, это, конечно, вот из-за этого.